Минуле десятиліття від того часу, як стикли бої Великої Вітчизняної війни на нашій землі. Це була найстрашніша, найкривавіша війна століття. Скільки людей загинуло на фронтах, мабуть, непорахованих досі? В цей урочистий день в свято в Збройних сил України ми вшановуємо і згадуємо всіх. Хто причетний до цього свята? Свята єдиного для всіх від вкритих цивиною і увічених нагородами фронтовиків до молоді, яка лише нещодавно одягла військову форму та залучилась до великої та почесної справи захищати нашу країну. Подвиги захисників вітчизни це велика і велична правда історії, яку не спотворити і не перекреслити жодним змінам у сучасному мінливому світі. Повертаючись сьогодні обличчя до нашої історії, ми з великою вдячністю скиляємо голову перед бійцями великої вітчизняної війни. Панове, я хочу запросити на цю сцену ветерана, і вже можна починати плескати голову міської організації ветеранів Другої світової війни Теклян Михайло Івіч. Влад в вашей области, как у вас. Добрый Неожиданно, конечно, для меня. Праздник, конечно, у нас и радостный, но не дружеский, не грустный. Грустно от чего говорили, что не раньше войны, войны начинают политики, погибают солдаты, а народ страдает. К сожалению, эти слова подтверждаются и на сегодняшний день. Не смогли политику, политики наши. Дай Боже команды состав уберечь нашу страну. Разорвали они со своими чарами и страну и почти доверие. Проспект даже ветеранов. Традиции, конечно, брать из казачества. Каждый гражданин обязан и должен защищать свою родину. Независимо какой ты национальности, где ты живешь здесь. Это твой долг. Разве мы когда-нибудь думали в Афганистане, что нам придется воевать? Так как говорили, что с братьями нашими, я бы не, никогда об этом не, не думал, не везло в голове такое, что может быть. Как началось это? Были звонки, звонки с России, Миша, что будем делать, что там, как? Говорит, мы не готовы воевать, мы не хотим этого. Кто бы хотел воевать, скажите? Ведь половина Украины живет в России. Там наши родственники, наши братья, сестры, деды, внуки. Трудно, конечно, объяснить, почему это случилось. Да, наверное, не нам. Мы как народ своей страны, мы должны спрашивать с наших политиков. Что вы делали 25 лет? С наших чиновников, генералов, которые продали вооружение, которые должны были строить жилье для офицеров, для солдат. Они хорошо живут, очень. У них и пенсии есть. Да хоть как бы говорить, было бы лет 20 тому назад таких генералов, Наверное, был в Сибири или куда-то. А у нас они очень хорошо живут. Мы тогда даем все, даже наши афганцы, наши дети уже воюют, ваши внуки, правнуки. Конечно, это больно, когда провожаешь. Например, в понедельник наши сыновья тоже. Очередная ротация туда же. Мы отслужили два года, то два, то больше, там в Афганистане, но у нас такого не было. Чтобы не было, чем кормить, чем обуть. Даже слады были заполнены. И старыми деревами, даже в 30-х -30 годов, и востерки, и все, куда оно может быть сквозь землю провалилось все Хотелось бы, конечно, же, ответственность те, кто одевают солдат. Если берете деньги, делайте качество, обувь, одежду и те же самые продукты. Чтобы там солдат с теплой одел и сказал, да, за нас Родина беспокоит, а Родина – это мы. Еще раз, хотел, чтобы этот праздник действительно стал настоящим от всей души, чтобы от малого до старого пришел и сказал, да это праздник, есть настоящий, это день защитника отчиз... отчизны, защитника Украины. И будем гордиться этим. Слава Украине! И всем здоровья! Дорогие друзья, концерт продолжается, и я, с радостью, э, хочу Запросити на сцену та пару, які, мені здається, будь який танок під власний, і з номером сіні платочок виступають Антон та колу Леся.